Друзья, представляем вам новинку – Стайлер Лонг в пурпурно-синем цвете. Стайлер идет в качестве один в один с оригиналом. На внешней коробке присутствуют штрих-коды, по которым можно пробить продукт на официальном сайте. Кейс Стайлера выполнен из эко-кожи. Внутри мягкая обивка, что предотвращает появление царапин на аксессуаре. Стайлер – это девайс, который подходит для ежедневного использования. В комплекте 6 насадок, с помощью которых можно делать разные укладки и прически. Датчики контроля температуры. Предусмотрены 3 точных температурных режима нагрева воздуха, а также 3 точные настройки скорости воздушного потока. Мягкая щеточка для сглаживания. Насадка предназначена для использования людьми с тонкими и ослабленными волосами. Жесткая разглаживающая щетка. Насадка предназначена для распутывания кудрявых волос. Щетинки аккуратно воздействуют на волосы и не вырывают их. Цилиндрическая насадка 30 мм. Основное предназначение – создание красивых и аккуратных локонов. Цилиндрическая насадка 40 мм предназначена для создания небрежных локонов и волн. Выглаживающая сушилка. Насадка отличается эффектом. Теперь она подходит для полноценной сушки волос и сушки перед укладкой. Круглая кисть для объема. Щетинки имеют закругленные концы, поэтому деликатно воздействуют на кожу головы. Щетка для чистки фильтра. Это обязательный элемент, который обеспечивает длительную работу аксессуара. Сумка для путешествий. Небольшая сумка подходит для хранения и перевозки девайса. Сумка имеет синий оттенок, выполнена из качественного материала. To be slowly dying, also clarifying, we end where we